Телефончик. Потом поговорим. Потом поговорим. Итак, мы находимся на задворках киберарены. Очень холодно. Мне холодно. Очень холодно. Это складское помещение. Нам специально принесли стенд. И у нас интервью с чемпионом, четырехкратным чемпионом Старладдера Дэнди. Привет, Дэнди. Здорово, решаем проблемы. Решение проблем. Решение проблем – это второй вопрос, как раз тебе говорить. Первый вопрос. Четвертый сезон подряд вы выигрываете Старладдер. Серьезным будь. Нет, не настолько. Ну, так нормально. Четвертый сезон Старладдера. Вы становитесь четвертый раз подряд чемпионами. Сезон четвертый раз подряд становимся. Да, логично. Старладдер. Насколько сложно побеждать вот в таком турнире? Можешь проанализировать весь год сезонов Старладдера? Насколько сложными они были для тебя? Очень сложно. Очень сложно побеждать на турнире Старладдера четвертый сезон подряд. Очень холодно, и побеждать четвертый подряд сезон четвертый Старладдера очень сложно. Почему? Потому что каждая игра сложная. Вообще-то. Замечаешь ли ты прогресс у соперников, например, те же Empire, они собрались недавно, но тем не менее в последнем сезоне они выстрелили и составили вам реальную конкуренцию. Считаешь ли ты, что это та команда, которая может у вас постоянно выигрывать? Я замечаю регресс за нами, а прогресс за Empire, трудно сказать. Время покажет, когда поменяются стратегии и пики, потому что пока они играют одним и тем же, и это одно и то же, оно по сути сильное в данных версиях. Вот. Сейчас идут маленькие нерфы тех героев, которых Артур любит постоянно брать, и может все поменяется. А вообще четвертый сезон, четвертого Старладдера, четвертый раз подряд выиграть было 4 раза, очень 4 сложных раза. У вас в последнее время был период, когда вы постоянно проигрывали, и в своем недавнем интервью Смайл говорил, что вы как-то собрались вместе и порешали все свои проблемы. Внимание, вопрос. Я же говорю, что мы решаем все проблемы. Вот твой час. Как вы решали проблемы, обсуждали, анализировали свои проигрыши, как вообще выходили из проигрышей своих? Очень холодно, мы сидим... Где мы сидим? На задворках киберарены. На затворках киберарены. Вот. Что был за вопрос, повтори, не помню. Вопрос про Смайла, он сказал в интервью. Смайл красава, вообще на Нерубе нереальный. Раздает, Карапаси включает, как Пупей говорит. Вот ты представляешь, вот у него спел как-то называется, а Пупей его Карапаси называет. Вот он бежит Нерубом, потом включай Карапаси, все вымирают, смех, веселье, победа. Интересно ты ответил. Вот так мы проблемы решаем. Интересно ты ответил. Нерубом. Но это вкратце, а в длине, то есть мы последний... Давай в длине. Ну, в длине это ты на А в Counter-Strike идешь, это длина, на Dust 2, я вот тоже, кстати, да. Ты выходишь, у тебя АВП. Не-не-не, давай про доту. Точно. Вот Карапаси, когда... Нет, это тоже не там, подожди. В последний день перед турниром Старладдер в среду мы вечером сыграли где-то 2 КВ, то есть Clan War с Team Liquid, американцами. Мы 2 раза взяли там Неруба с Виспом и компанию, у нас неплохо получилось, и мы на этом, грубо говоря, весь турнир уже и строили. А до этого мы все проигрывали. Отлично ответил, спасибо тебе. Это мы решили свои проблемы, да. Смайл на Нерубе, я же говорил, Карапаси, все, понеслась. Буду цепляться за твои ответы. Пару слов о Team Liquid. Они недавно взяли состав. Проанализируй. Думаешь, выстрелит? Да, вот, когда на длину с АВП я выхожу, я могу 3 за 3 секунды уложить. Я просто одного, потом там скоп, задержка одного выстрела 2 секунды где-то. Прицела. Как? А я жесткий. Ладно, спорить не буду. Ты как-то говорил... Team Liquid, да. Им привет. Огромные, молодцы ребята, помогли нам выиграть турнир. Да. Корок Нованай, привет ему от пивной панды. Брюмастер, привет. Привет. Мы все любим пиво. Ты извини, что я дрожу, холодно просто. А где мы находимся? Ты знаешь, где мы находимся. На затворках. Задворках. Киберарена. Затворках. Да, то есть киберарена и там. Вопрос следующий. Очень интересно.
Тоже А интересно. что за нами стоит? Москва. Фанаты. Да, я прочитаю. Нет, это нет, всё. я прочитаю. Вопрос следующий. Решение проблем. Нет, это был предыдущий. Многие сильных героев не берут, как бы берут из-за шаблонных мнений. Вот ты как-то говорил, что тоже Некролит это герой чисто для паба. И вот в ЦВ мод его просто не стоит брать. А тебе не холодно? Нет, мне не холодно. Ты меня согрел своими ответами, поэтому Я тебе могу курточку дать. давай. Да, это его курточка. Дэнди демонстрирует свой скилл новый. О. Спасибо. Так я могу. Вопрос. Тепло? Спасибо. А теперь я отвечаю на вопрос, который ты еще не задал. Вопрос Хочешь? про сильных героев. Про сильных героев, которых никто не берет. Да, почему? Это Как много вообще- мейнстрим. Мейнстрим, йоу. Как много сильных героев Я с одел потенциалом. кепку, и теперь это мейнстрим. Все одеваем кепки. Я пикнул в зомби, и мы все берем зомби. И так все делают. Ну, всего есть пару человек, которые что-то придумывают, и все остальные списывают. Например, Пупе, он любитель поконтрить все подряд. То есть, как именно вот он упертый, даже если он, ну, пока его там 20 раз одним и тем же не убьют, он не будет это пикать, он Может, будет не доходит? против этого играть, пытаться это убивать там и так далее. Мы будем проигрывать, ругаться, ссориться и разваливаться, и потом неожиданно мы что-то вдруг поменяем, не руб с виспом в последний день перед Старладером, Тим Ликвид, там Панда Брюмастер, привет, Ванай, Корок, между прочим, да. Вот, и понеслась. Все, дальше не руб, Карапась, смех, веселье. Так вопрос все-таки. Как много сильных Я героев, уже которых не берут? рассказал. Нет, ты рассказал, но Вкратце. ты рассказал лирическое отступление. Как много героев, которых вот действительно сильных героев, у которых есть потенциал, Я и их не знаю, берут? Посчитать сложно, для этого мне нужен список. Я бы там мог бы теоретически сказать бы вот этот классный герой. Странно, почему их не берут. Вот. Но опять же, то есть просто так взять героя и играть им хорошо у тебя не получится, тебе нужно что-то, чтобы какая-то была стратегия, задумка, чтобы оно работало еще против задумки врага и так далее. Телефончик. Отличный саундтрек. У меня iPhone, кстати, 5, между прочим. Телефончик. Мажор. В играх, наверное, во вчерашних, позавчерашних, вы очень часто банили Фантом Лансера и Войда. Почему вы его банили? То есть чем мотивирован такой бан? Все-таки этих героев не часто берут вообще. Не помню банов. Ну, по-моему, у нас по разу был бан Фантом Лансера, один раз был бан Войда. Ну, так бывает, что вот какой-то момент ты смотришь на героев врага и уже примерно понимаешь, через что они хотят играть. Ты видел до этого, как они пикали то-то-то. Вот, и ты, обезопасивая себя, банишь этих героев, чтобы тебе было проще дальше. Пусть берут что-то другое, может, чем-то они сыграют более слабо. Вот. А вкратце Карапаси. Включаешь его, и Неруб, Войд, и Фантом Лансер, все. Ну, вы в последнее время тоже часто брали лайфстиллера. Это тоже какая-то заготовка, или вы просто понимаете, что сейчас этот герой рулит? Его в каждой версии по чуть-чуть поднимали, сейчас он очень, по-моему, жесткий. То есть у него есть свои особенности, по которым он очень сильный. И против нас его брали там, везде он побеждал, и мы тоже решили его брать, и у нас эффективно с ним получается играть, вроде бы. Вот, побеждать. Вот так. В своем недавнем скандальном интервью ArtStyle, который, кстати, на трезвую голову давал согласие, чтобы мы выкладывали это интервью. Нет, я елочки не имею никакого к ним отношения. Он сказал... Я елочек не имею никакого отношения к елочкам. Нет. Хорошо. Вопрос другой. Может, немножко. ArtStyle сказал, что ты являешься одним из лучших игроков мира. Согласен ли ты вот с его выражениями? Нет, он точно пошутил, гарантирую тебе. Хорошо, тогда кто, по твоему мнению, является лучшим как бы игроком в Dota 2 сейчас в мире? Не знаю. Кроме тебя. Не знаю. Ну кто номер 2? Не знаю. Я не знаю. кто Назови не знаю. топ-3 номер 2. Ну, Корок, Нованай, привет от Бримастера. Вообще вот так вот. Не знаю. Хорошо, другой вопрос. Есть ли люди, на которых ты равняешься сейчас в доте, имею в виду из игроков? То есть, кто нравится тебе, с кем ты дружишь, кто нравится стиль игры? Я стараюсь за всеми следить, смотреть, и если что-то есть эффективное для себя, это перебирать, и пробовать самому делать что-то.
Вот. И поэтому, в принципе, это может быть любой игрок, как и один из самых сильных и послабее. Продолжаешь играть в первую доту? Нет. То есть не следишь за изменениями, там, с изменением в 6.77? Нет, и когда вышел новый герой, вот этот вот лесник Рубач, Тоже ничего не Копач, вообще не понимаю, что он делает. Хорошо. Какие у тебя планы на следующий год? Нет планов. Ну, вернее, они в секрете. Но ты будешь продолжать играть в доту? До International, да. А дальше под вопросом, да? А дальше как пойдет. Заинтриговал. Спасибо тебе за интервью. О, Карапась! Привет, Вилат. Это Снегурочка. Как ты обозвал Снегурочку сейчас? Вилат. Карапась. Четвертый вопрос будет сегодня? Что ты куришь?